Eriñ, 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 Сегодня не отбудутся главные выборы Украины, выборы Верховной Рады Украины. А за какого кандидата по нашему округу будут голосовать, а наше наши сегодняшние Я считаю, что и всех, кто пытается быть в Верховной Раде, нужно голосовать только за партию региона. Да за Кличко. Почему? Ну я думаю, что он что-то какой-то прорыв сделает. Нет, пока еще не определились. Нет, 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 не определились. За Виталия за удар? Я даже не смотрела там кто, но за партию регионов это точно. За своего? За того, -то. Ну, который наш кандидат. Не, не знаю еще, как бы не раздумываю. Я еще не определилась. За коммуниста Ну, так мне хочется за коммуниста Барвиненко я, по-моему, буду. Да. Это А так партия регионов. То есть, а чем вас привлекает данный кандидат? Mm он его сделал для Белгорода и я знаю. Нравится своим, своим качеством работы, он вообще откликается. Ну, всем хорошим. Ну, больше за все, за Барвиненко. И муж так. Регионалы, партия регионов. Чего? Ну, вызывая доверие. Ну, наверное, за партию регионов. Без комментариев. Я за коммунистов. Еще не решила. Партия регионов. За Виталия Барвиненко. Почему? Потому что я его знаю, он людям помогает, хороший человек. Ну, Но... доверяю ему. Я пока еще ничего не знаю. Почему? Пока не могу сказать ничего. Без понятия. Почему? Да даже не знаю. Партия регионов. Зачем? Ну, они, я... У них хоть какие-то результаты видны. Все остальные, эти типа, помаранчевые, эти машинка, они вообще никуда не идут. Люди работают? За проведение. А Почему? Внушают доверие. Партия регионов. Почему? Ну почему? Потому что они за это время наладили, начали выдавать пенсии, выдавать зарплаты, выдавать детские. вот И немножко наладилось в стране. Потому что, что было при оранжевых, будем говорить так, небо и земля. Считай, что, что, сделала Юлечка. И опять же, она рвется к власти. Я считаю, что ей власть давать нельзя. Хоть она и за, будем говорить, за решеткой, но все равно она хочет туда. Рвется, ну, сомневаюсь, однако, что она прорвется. Но хотелось бы, чтобы партия региона победила. Потому что все-таки при них стало немножко легче жить. Руководящий. партии региона я даю предпочтение. Почему? Ну, потому что как-то мне больше всего подходит их политика. Вот то, что они создают рабочие места, то, что э, ну, подходит, в общем-то. Партия региона. Почему? Ну, потому что это власть. И регионы. А почему? Ну, мне вроде двигаются вперед уже за два года, что-то ну толкнули вперед, что то условия какие то есть, ну что всем занимается. Скорее всего барвиненко. Почему? Мне так позиция его так нравится, так. так что ничего. Думаю прорвемся. <музык>